касательно обслуживания Да вот этого вот регламента да. смотрите регламенты теперь Вы, э, к примеру там Давайте еще какую-то точку выберем пивденный 43 Да вот это вот мы можем угу. сюда доказать Да можно сюда сколько кубов здесь 15 кубов 15 кубов емкость отлично сохраняем а мы помните, Олег, я говорила, что у меня не дают возможности сохранить. А, вот вы давайте, а давайте вот мы сейчас попробуем вас сюда добавить и посмотреть теперь даст или не даст. Хотя вы администратор должны менять. А попробуйте у себя сейчас поменять на этом пивденном. Сейчас, да, от не захожу аппараты детально регламент именно на пивденному, да, 43 ну давайте попробуйте там на 20 поменять допустим ну 15 вы уже изменили но допустим я сейчас 10 поставлю 1000 mm -hmm. сохранить о теперь работает да и теперь я изменю назад на 15 так и в отчете я хотела посмотреть как оно где я увижу я продажу думаю, с вы, вы когда с телефона делали, скорее всего, там э, в телефоне были точки 0,0. Э, э, был. Не, не в телефоне, у меня планшет рядом открыт, да. я на нем. Ну, ну не буду это, а, ну, короче, меняется, да, нормально уже. Да, да, я думаю, что когда вы права вот там в администровании внесли, после этого оно начало. Так, хорошо, и смотрите, и после того, как мы проставляем здесь кубатуру в каждом автомате... У вас так. в обслуживании после, когда техник сделает замену по фильтров, у вас вот здесь вот в обслуживании будет видно. Давайте я покажу на примере нашем каком-то. Угу. Так, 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 так. То есть я сейчас с ключом поеду с техником, мы зайдем в обслуживание, сделаем замену пульс -фильтров, и оно должно быть... Это не бы... сейчас, а когда будет заполняться... Ну, когда залив будет, полная бочка. Да, правильно. Да. У вас тогда будет, смотрите, вот так вот видно, вот у нас, смотрите, вот в, в этих аппаратах, давайте покажу, допустим. Угу. Здесь в регламенте у нас стоит 1000 литров. Да. Это у нас автомат да. жидкостью на куб стоит там. И у нас, соответственно, в обслуживании, когда техник делает какую-то замену в этом автомате жидкости, к примеру, давайте сейчас выберем какой-то период. Вот замена жидкости у нас была, и замена постфильтров она записалась с 16 12 -го была замена и показания счетчика были 10 кубов и по сути это техник который делает и на основании этого у нас вот в этом автомате видно когда заходите вот в этот график после фильтров видно во- первых на графике сколько у вас литров осталось потому что видите мы видим когда там у нас 400 литров мы там залили полный бак Допустим. И так, вот она, здесь вот... подождите, подождите, Олег, я запишу. В обслуживании я после того, как я сделал, данных. мне надо сделать звит данных, да? Да, звите данных вы будете видеть. Вот здесь вот, вот здесь вот, видите, сейчас у нас цифра 764 литра. И да. оно постоянно у нас уменьшается после того, это по мере набора жидкости у нас каждых 6 часов скидывается. Ну, по мере продаж оно уменьшается. И верхний показатель это остаток. И я Вот поняла. мы видим каждых 6 часов, какой остаток там в автомате. И, и в данный момент там сейчас 764 литра. И вы также само будете видеть себе. Открываете. Все, получается, мы с водовозкой объедем все фильтрат до полного да. заполним. А, я здесь, это внесу и, я и я нажим это. Нажим будет кнопочку, и видите, я вот сейчас, вот здесь по этому отчету, сейчас по каждому автомату вижу. Здесь у меня 490. 9 литров. Отлично. Вот. Это хоть а, что-то. Да, Олег, спасибо что вам большое. И, и мы таким образом полностью контролируем в себе остатки по автомату жидкости. Так значит, в аппараты детально. Я вношу литраж бочек. И потом делаем замену постфильтров после, фильтров, после На наполнения. Аппараты детально. Uh -huh. Где регламент Мы в каждый автомат проставляем Какая там кубатура в них стоит uh -huh. Техник Соответственно до полного бак заливает мы, мы получаем Тогда историю здесь замены И будем видеть сколько налилось И uh -huh. в заменных мы будем видеть На графике вот такой вот По каждому автомату вы будете видеть Вот видите я сейчас переключаю на другой автомат Я там так же самое вижу э, Замену Вот у меня была там 12. Именно, я смотрю колонку постфильтров, да? Да, это колонка постфильтра, да, у нас получается. Угу. Ну хорошо, это хоть что-то залить. А, а техник потом... сначала а, заливает он... воду, потом э, прилаживает этот э, ключ. Да, он Или... заливает на полного себе прикладывает и прикладывает ключик и вносит, что полный бак. И вносит, что это заменен постфильтр. Да, да, что заменен заменен постфильтр, да. Угу. Хорошо. И вы вот таким образом, видите, по каждому автомату будете, вот сейчас я вам давайте график увеличу, допустим, на, в течение uh -huh. года, к примеру, сделаю. Ну, у нас это автоматы жидкости, тут там просто реже намного меняется жидкость, пример такой вам. Видите, мы на графике видим себе, когда какие были, когда пустой бак уже и надо ехать. Отлично. И так по каждому вы можете пробежаться себе, пощелкать и посмотреть себе. Да, ну конечно, мы это сейчас сделаем. Спасибо вам большое, Олег, вообще за ваше время и то, что наконец-то мы к чему-то пришли. Ну а насчет перепрошивки, а да, перепрошивку равно... вам сделаем, у вас тогда после этого просто вот здесь вот отдельно у нас видите залышек продукта есть, и отдельно есть вот здесь строка залышек продукта. Просто угу. это не здесь видно, а будет видно вот здесь сбоку, но ну, просто отличие такое будет у вас. Хорошо. А в принципе ничего такого особого ну, не поменяется уже. Все хорошо, спасибо большое. Все, ну, пожалуйста. Там. Просто мы там э, заказали... да. да. Заказали следующие 15 автоматов и а. Виктория, когда начала говорить, что у нас не та модель аппарата, я же начала поднимать. Нет, не, все нормально, памятник. не переживайте. А вот эту вот вещь я просто сейчас дам программистам, чтобы они дописали тоже прошивку именно угу. автоматы, потому что видите не. Хорошо, все. хорошо, спасибо, спасибо, угу. хорошего дня, до свидания. Да, вам тоже, до свидания тогда.